Это программа «Донбасс. Реалии» в студии «Радио Свобода». Алексей Мацука, приветствую вас. Скоро год, как на Донбассе начался вооруженный конфликт. С тех пор многое изменилось, и многие наши земляки покинули родной дом. Дончане уезжали и продолжают уезжать из своего города, о котором когда-то писали в путеводителях Донецк. Это центр научной и промышленной жизни Украины. В прошлом выпуске программы «Донбасс. Реалии» мы говорили о состоянии промышленности на оккупированной территории. Сегодня изучим, как обстоят дела с наукой, в частности, с высшим образованием. Вначале наш сюжет из Луганской области. Мечты Сергея Костиникова о получении образования в Луганске не сбылись. Сейчас лекционные занятия медуниверситета проходят в Кременной, практически в больницах Рубежного, Лисичанска и Северодонецка. Я уже предполагал, что, скорее всего, это будет не Луганск, так как там это ЛНР а я к ним испытываю злобу и ненависть. Они поломали мою мечту, если честно. Как-то так получилось, полностью жизнь поломана. Хотели вместе с друзьями поступать в один город, а так получилось один в Харькове, один в Николаеве, а я здесь. Бывший санаторий «Озерный» с осени минувшего года превратился в учебный городок. Прибыли к нам уже даже 12 иностранных студентов, которые учились раньше в Луганске, а теперь переехали к нам. И самое то, что для коллектива очень важным является то, что Министерство здравоохранения Украины нам дало возможность, все сохранило нам лицензии и разрешило нам тот же набор, госбюджет у нас остается в том же количестве, то есть мы примем около 400 детей на все факультеты это бюджеты. Первокурсники рассказывают, сложно было поначалу, ведь подавали документы в украинский университет, а приглашение на учебу пришло из оккупированного Луганска. То есть мы когда подали заявку за новорубежным, рубежным, очень было хитро сделано, что мы якобы поступали в рубежном, и в рубежном это была под контроль на Украине территория. А нас всех потом перевели, как-то можно так сказать, не насильно, не насильно, мы даже этого не знали. все сказали, что в Луганске, в Луганске все нормально, мы под Украиной, а потом туда вот приезжаем, и оказывается все наоборот. И там очень много было проблем с того, чтобы забирать документы, не забирать документы. Из четырех тысяч студентов Луганского медуниверситета изъявило желание продолжить образование на подконтрольной Украине территории только десятая часть. О выборе не жалеют. Проходил первую интернатуру проходил в Луганске. С конца августа проходил вместе с ними у них интернатуру своих учителей Белокуракина на базе временно делая областную областную хирургии в городе Белокуракина и вместе с ними потом в рубежный переехал на сегодня медицинский университет единственный луганский вуз где студенты получают полноценное стационарное образование в остальных учебных заведениях после переезда из оккупированного Луганска активно внедряется дистанционная система оценивания знаний мы сейчас ведем подготовку по смешанной форме обучения. Это дневная форма обучения, заочная форма обучения с элементами дистанционной формы. Мы разработали платформу, используем в качестве базовой платформы Moodle. С 2010 года мы начали еще эту работу, и сейчас мы уже полностью практически перешли на элементы дистанционной формы обучения. Порядка 6 тысяч студентов сейчас у нас уже в этой по этой схеме обучаются. Александра, студентка второго курса Луганского национального университета имени Тараса Шевченко. С начала этого года она также учится дистанционно. Признается, больше всего скучает за студенческой жизнью. В Сначала этом году студенческой жизни нет, абсолютно, потому что я сижу дома, занимаюсь своими делами, с одногруппниками я не вижусь, с преподавателями тоже мы не видимся, только общаемся в интернете, либо же в телефонной связи. Поэтому студенческой жизни нет. В прошлом году было намного интересней. Напомним, на сегодняшний день с территории Луганской области под контрольной боевикам эвакуированы пять университетов. Луганский национальный университет в Старобельск, Восточно-Украинский университет внутренних дел в Северодонецк, Аграрный университет в Харьков, Медицинский в Рубежное. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии. Радио Свобода. В студии Радио Свобода гость заместитель директора Департамента высшего образования Министерства образования и науки Украины Николай Николаевич Фоменко. Здравствуйте, Здравствуйте, Николай Николаевич. Спасибо, что нашли время сегодня для Радио Свобода. И у меня к вам первый вопрос. Скажите, насколько сейчас есть перспективы у тех высших учебных заведений? Или я даже не знаю, как назвать эти учреждения, которые остались на оккупированной территории, то есть на территории не подконтрольной украинскому правительству. Что это за форма такая, которая сегодня продолжает существовать, например, в городе Донецке в качестве торгового университета либо другого вуза? Ну, я хочу сказать, что с начала конфликта с Донецкой и Луганской области эвакуировано 16 высших учебных заведений 3-4 уровня аккредитации. Удалось эвакуировать один техникум и один колледж. Эти вузы сейчас на подконтрольной территории размещены. Размещены они как в своих филиалах, так и в других высших учебных заведениях. Понятно, что сегодня для них тяжелый период. И речь идет о том, что если говорить о, том, о количестве студентов, которые переехали сюда, уже на э, нашу территорию э, можно говорить ну колеблется цифра так от 60 до 80 процентов студентов сегодня э, уехала mm -hmm. да ну и, и используются разные формы обучения в первую очередь используется дистанционная форма обучения экстранатная форма обучения то есть э, все студенты которые имеют возможность сегодня контактировать с э, главным учебным заведением они это делают я хочу сказать, что сейчас мы готовимся уже к нормальному началу уже учебного, семи... учебного года уже нового, то есть фактически вузы сегодня размещены, размещены студенты, началось полноценное финансирование высших учебных заведений выплачиваются стипендии выплачиваются заработные платы преподавателям хотя бы уже переезжали по-разному и сроки начала этого учебного года колебались колеблятся от 1 сентября прошлого года как и все начали есть вузы которые начали вовремя учебный процесс и есть вузы которые начали аж в январе феврале месяца да николай николаевич вот у нас есть фотография которую мы сделали недавно Вернее, мы нашли ее недавно из Донецка возле торгового университета. Ее сейчас покажет наш редактор. Эта фотография, мне кажется, демонстрирует то состояние, в котором находятся сегодня высшие учебные заведения в Донецке, потому что статистика это хорошее дело. Но курилки, где студенты курят, да, часто они показывают немного другую ситуацию, то есть реальную ситуацию. Ну, я хочу сказать, что если говорить конкретно об этом учебном заведении, то э, до начала военных действий там обучалось э, больше 11,5 тысяч студентов, но уехало только 2888. То есть это те, которые переселились. То есть там студенты еще остаются. Ну и я хочу сказать, что э, процесс э, перевода он не прекращается. Фактически и сейчас, вот буквально сегодня мы продлили еще на месяц работу нашего консультационного телефона, куда обращаться могут именно это телефон специально для жителей Донецкой и Луганской областей, для студентов. Поэтому сейчас Он на сайте Министерства он образования на сайте министерства, да, есть? есть, да. На, на, на этот телефон там обязательно дежурит наш работник департамента. И все вопросы связаны с переводом. Ну, особенно вот сейчас активизировались обращения относительно выдачи дипломов государственного образца украинских. Ну а я хочу сразу сказать, для того чтобы его получить, то обязательно условия есть, надо перевестись. В другое учебное заведение. Да, ну, например, есть в Макеевке Академия строительства, называется да. в народе она так, да? И недавно одному моему коллеге, журналисту, который продолжает там на заочном отделении учиться, позвонили и сказали, вот вы должны вернуться в Макеевку, чтобы восстановить свое, свою учебу, иначе мы вас отчислим. Насколько законны подобные звонки из э, городов, где находятся контролируемые э, сепаратистскими организациями такие учреждения? Это незаконное обращение. Я хочу сказать, что мы никогда не будем признавать э, ни Министерство образования, э, ни другие органы, которые э, начинают руководить высшим образованием. Речь идет о том, что... Э, мы поддерживаем контакты с высшими учебными заведениями, те, которые выходят к нам на контакт. Ну, я хочу сказать, что методы, которые применяются, особенно к руководителям учебных заведений, которые там остались, они просто, ну, я мягко говоря, скажу, ненормальны. Я взял с собой письмо, которое мы получили оттуда. Я могу его даже зачитать. Значит, Письмо, которое подписал министр образования и науки Костенюк, Косте, Костенок. Костенок, да. Костенок. по-моему, не министр. Но, ну, по крайней мере, такой факт он... был. Это еще в, это в ноябре, еще было ноябре письмо, месяце да. было, и я могу зачитать. Доводим до сведения, что передача это обращается к руководителям всех учебных заведений. Доводим до вашего сведения, что передача любой информации о работе всех подразделений системы образования и науки ДНР государство Украины будет рассматриваться как деятельность направленная против Донецкой Народной Республики, данные о руководителях и исполнителях увлеченных в передаче информации или финансовой отчетности в Украину будут переданы на рассмотрение и для принятия соответствующих мер Министерства государственной безопасности ДНР. Руководителям данное, довести данное решение до сведения всех сотрудников учреждений под роспись. То есть такие вот методы применяются, понятно, что... На сегодня ситуация она остается сложной. Особенно это касается наших учебных заведений первого, второго уровня аккредитации, потому что очень сложно эвакуировать и говорить об эвакуации, потому что многие принимают детей на базе 9 классов, то есть это еще несовершеннолетние дети, сегодня вывозить куда-то в другой регион очень сложно. И вторая проблема, с которой мы, которую мы понимаем сегодня, что это регион действительно, который промышленный и естественно учебные заведения, они все технического профиля. Это оборудование, это станки, которые, ну понятно, что вывести сегодня практически нереально. Поэтому, когда вот мы эвакуировали в учебные заведения, мы э, старались использовать имеющуюся базу для того, чтобы начать учебный процесс. Николай Николаевич, вот у нас есть еще небольшой комментарий министра КВИТа. Давайте посмотрим и зрителям покажем тоже. Если кто-то пытается организовать какой-то процесс на покупке территории... То це не підпадає під її нашого законодавства. Ми це не визнаємо, і а, ті люди не зможуть випускники одержати а, одержати дипломи а, українські дипломи. З іншого боку, якщо хтось із них хоче одержати, захоче одержати українські дипломи, то а, а, ми їм в цьому допоможемо в різний спосіб. А, це може бути, а, скажімо, складання екстерном. А це ну в різний спосіб. Частина. Студентів, які лишилися на окупованій території, вони підтримують контакти з своїм університетами, дистанційно навчаються. Тобто шляхи є. Хто захоче, той зможе отримати наші дипломи. Але ті випускники тих закладів, які там нібито працюють, то по закінченні там вони нічого не одержать. І я думаю, що вони також не одержать російські дипломи, тому що жоден університет не піде на те, щоб таким чином підривати свою репутацію. Вы можете еще раз уточнить вопрос? Те студенты, которые остались сегодня в учреждении в Донецке, которое себя называет Донецкий национальный университет, во-первых, получат ли они украинский диплом? И во-вторых, является ли это учреждение, находящееся в Донецке, Донецким национальным университетом? Не является. Это я на второй вопрос сразу отвечаю. Если говорить о студентах, то дипломы государственного образца там они не получат. Это однозначно. Для того, чтобы получить, я еще раз хочу сказать, для того, чтобы получить диплом украинского образца, им надо перевестись в учебное заведение на материковую Украину. А как же тогда те заявления, что эти студенты могут получить, например, аккредитацию вузов из Крымской автономной республики или из России? Ну, Дело в том, что это Россия это совершенно другое государство. И понятно, что никакой аккредитации этих высших учебных заведений мы признавать не будем. А вот давайте сейчас посмотрим Лесю Лаптеву. Этот человек называет себя министром образования организации ЛНР. Что она думает как раз про аккредитацию вузов Луганска и Донецка? У нас подходит уже к концу процедура передачи документов, соответственно, потому что наш, наши каждый студент поступает как физическое лицо на сегодняшний день в вузы Российской Федерации. То есть мы завершаем этот процесс. И немножечко затянулся еще, это было связано с тем, что в Российской Федерации происходит оптимизация высшей школы. И у нас это ожидается, когда создается один базовый вуз, который получает аккредитацию образовательных программ. Если ранее проводилась аккредитация всего учебного заведения, то на сегодняшний день актуальнее получить аккредитацию образовательных программ. Стоимость э, аккредитации одной образовательной программы для высшей школы стоит 100 тысяч рублей на сегодняшний день. Это довольно-таки большие деньги получаются для ВУЗа. Ну, на примере Крыма, можно сказать, это 130 миллионов рублей обошлась аккредитация крымского федерального. Вот у них 30 марта завершается, и, соответственно, дипломы наши дети получат по праву, крымские, поэтому переживаний, я думаю, и повода для переживаний У нас нет. У будет крымский диплом, да? Крымский диплом будет по праву, потому что uh -huh. это как бы профиль, изучали мы право uh -huh. для прав правоведов. Все остальные дипломы будут тоже также Российской Федерации и плюс диплом внутренний вуза. Uh -huh. То есть такой внутренний диплом вуза республики, которая нет на карте мира. Как вы можете это прокомментировать? No. <clears throat> Нам присылали образцы дипломов, которые уже начали выдавать. Был такой период, что мы ну, этим, наверное, хотели подчеркнуть то, что высшее учебное заведение действительно работает, действительно оно может э, проводить образовательную деятельность. Но, э, знаете, это не дипломы, это какие-то записки следователя. Понятно, что ни в Украине, ни в Европе такие дипломы признаваться не будут. Поэтому э, э, речь идет о том, что каждый выпускник... Вуза каждый студент сегодня должен подумать, как ему дальше будет жить, как он будет дальше жить с этим дипломом, и как он будет строить свою карьеру с этим дипломом, потому что в мире нигде этот документ признаваться не будет. И у меня еще несколько коротких вопросов к вам. Первый вопрос относительно того, что сепаратисты нарекают часто на то, что в системе высшего образования Украины э, преподносятся как-то не так те или иные исторические факты, например, о Второй мировой войне или о событиях на Майдане и так далее. Является ли сегодня э, какая-то, есть ли какая-то программа, которая регулирует подобную трактовку событий исторического плана? Ну, я скажу так, что попытки переписывать историю – это не, первые, не первый случай, потому что спрятать какую-то и прикрыть какую-то незаконную деятельность, антинародную деятельность, я даже скажу, всегда, всегда стараются, прикрываясь историей. Поэтому факты, которые сегодня изучаются в школе, исторические факты, понятно, что это писал не один человек, понятно, что это писала группа ученых, Поэтому не доверять этим фактам я не имею, не имею даже. Ну Но я так понимаю, сейчас там в Донецке и в Луганске, например, история Украины, она вообще не преподается. Не преподается, да, ее прекратили преподавать. Ну и я хочу сказать, что фактически знаете, ну, ощущается такой вот информационный... Э шантаж, я так сказал, если говорить это об образовании. Мы уже привыкли, наблюдая интернет, анализируя информацию о фальсификации сплошной. И это в том числе касается и образования. Это искривление фактов, Поэтому э, Министерство образования, оно открыто, открыты наши сайты. Вся деятельность, она происходит публично. Поэтому э, тех, кто хочет уточнить информацию, есть телефоны все контактные. Пожалуйста, звоните, будем говорить. Хорошо, спасибо, Николай Николаевич, за участие сегодня в программе. Я напомню нашим зрителям, что на сегодняшний день на оккупированной территории Донецкой и Луганской областей нет ни одного украинского вуза. По крайней мере, об этом говорят в Министерстве образования и науки Украины. Все те учреждения, которые называют себя вузами на оккупированной территории, таковыми не являются. То есть в городе Донецке нет Донецкого национального университета, он находится официально в городе Винница. И я напомню нашим зрителям, что программа «Донбасс Реалии» выходит каждый вторник и четверг на сайте радиосвобода.орг, а также доступен в наших социальных сетях каждый выпуск. Это Facebook, Twitter и ВКонтакте. Обновляйте, подписывайтесь и ищите нас в интернете. На этом все. До свидания.